Реально реально, с вами я, Егор, и вы на канале Егор Рекс. И сегодня это що рук за кем с новой видео. Ось такий в мене рюкзачок. Давайте почнемо з самого первого кармана. Це Втачається для укладки волосся. Далее у нас идет вот такой вот котик. Це просто так Точилочка. Все у нас тут кочилочка. Да, сойдет. У нас тут карманчик. Самые часы. Ну и все. Даже закинули Далее у нас идет антисептик. Далее у нас тут идет пенальчик. Кстати, обзор пенальчика вы можете посмотреть на... В другом видео. На моем канале тоже уже есть такое видео. Может, тоже подавиться. далее. У нас идет э, э, блокнотик на замочке. так. Дальше у нас идут салфетки влажные. Ну, типа холст Далее у нас продолжим. Это у меня и э, ионическая помада. Там у нас будут салфетки сухие. Такой типа золотой упаковочки. Их тут 10 штук. А влажные 15 плюс 2 штуки у подарочек. А, и вдруг горло У Я уже не помню, что тут говорю. Да, я тут уже все показывала. Далее. У нас идут тут подручники. Откроем, например, этот карман. Это, чтобы кожа была добра. Крем. Далее у нас тут идут зошиты. Это надо запас зошиты. Обкладинка. На, тоже на запас. Вдруг понадобится. Вдруг какая там порвется. Далее, что у нас тут далее идет? Тут у нас идет мой котик. Даже мягкий. Это игрушка для котов, но это, кто знает, у меня такие котики. Такие мягкие. Кто знает, это по лапке, то пока, типа, да, по лапкам. Котик. Трех у него уже видел, все надо. Так, давайте дальше вам покажу. Покажу, покажу. Так, что у нас дальше идет? Ну, дальше, конечно же, гроши идут. Но не буду показывать, какие номинал. Идут гроши. Так, далее у нас идут тут карман потайной, это ключи ключи от квартиры, ну это думаю можно сказать все ну сейчас я еще хотела рассказать кто хочет обзор на вот такую на вот такую штучку на моего кота Тоже пишите И еще, я хотел спросить Как вам идея снимать Видео в стендов 2 Думаю, нормально Ну, а на этом я говорю вам Всем пока С вами был Егор И вы были на канале Егор Рикс